Ну, вы же не футуролог. Нет, нет, конечно. Но, наверное, мы должны прогнозировать будущее нации, исходя из тех реалий, которые сегодня сложились. А реалии непростые. Мои поездки по регионам Российской Федерации, они показывают, что процессы там происходят далеко не радужные, очень непростые, зачастую они бывают очень печальные. Но и даже вот будучи в Астраханской области, общаясь с татарской диаспорой, как-то они с болью в сердце говорили о тех проблемах, которые существуют, я имею в виду в этнокультурном плане, не в политическом плане, не в правовом плане, именно этнокультурном. Вопрос установки памятника Ивану Грозному, да. Это политический тот самый, да? Но это политический, без сомнения, это политический. И на мой вопрос, как же Татарстан вам помогает, ну, они так с некоторой долей немножко печали сказали, ну, чак-чак, сабантуй. Хотелось бы, чтобы больше. Да, конечно. Я много раз это слышал. Естественно. В регионах, да. Ну, хотелось бы чего? Им бы хотелось, наверное, не просто учебников, а им бы хотелось какой-то и моральной поддержки. Они хотели не то, что морально, они, конечно же, хотят и моральную поддержку. Но самое главное, они хотят чувствовать себя нужными. Они хотят чувствовать себя вот нашими соплеменниками, частью нашей культуры. Вот на сегодняшний день складывается впечатление, что немножко они как-то живут сами по себе. И дело на самом деле, но дело и в учебниках тоже, потому что в тех школах, которые еще в советское время, где преподавался татарский язык, татарская литература, татарская история, на сегодняшний день этого нет. По той простой причине, что нет учебников, нет кадров. И вот этот вакуум заполняют те представители ногайской диаспоры, которые активно при поддержке определенных сил их меняют, надо прямо признать, меняет идентичность астраханских татар. Те же процессы, к сожалению, происходят в братском нам Башкортостане, например. Сейчас активно готовится и муссируется мысль о существовании некой северо-западного диалекта башкирского языка, ну и так далее, и так далее.